играла скрипка, для глухих играла. Кому-то в голову пришла идея устроить праздник, вроде карнавала, и слабослышащих позвать людей. Скрипач все знал. О да, он мог фальшивить, мог даже не касаться струн смычком. Но он играл в глухом, беззвучном мире, как не играл до этого никто. Им пела скрипка о любви и чуде, грустила нежно о большом и сложном, поплакала о том, чего не будет, утешила, что в жизни все возможно. Скрипач закончил. В зале все поднялись. Он оглушительней оваций не знал. Глухие люди скрипкой наслаждались, с его лица читая то, что он играл.